Открытие демонстрационной площадки для абхазских производителей в Москве – это тот самый случай, когда встречи и переговоры работают на результат. Всего несколько месяцев назад на полях Международного агропромышленного форума «Золотая осень-2017» торговое представительство Абхазии в России и Союз предпринимателей Евразийской экономической зоны подписали соглашение о сотрудничестве. И оно, в частности, предполагало открытие здесь, в Фуд-Сити, торгового дома Абхазия. Это событие стало официальным стартом масштабного проекта по созданию торгового дома Абхазии в Москве, подготовленного специалистами торгового представительства Абхазии в России и Международного культурно-делового центра Абхазии. Его цель – вовлечение нашей республики в производственное, торговое и инвестиционное пространство стран, входящих в Евразийский союз. Год назад на очередном российско-абхазском экономическом форуме в Сухуме мы анонсировали создание торгового дома Абхазии. Началась кропотливая, целенаправленная работа, в которой были задействованы Евразийский деловой союз, торговое представительство Республики Абхазия в Российской Федерации и Международный культурно-деловой центр Республики Абхазия. Я не могу сказать, что это был очень легкий и комфортный процесс, потому что необходимо было решать массу вопросов во всей их совокупности. Это и организационные вопросы, и финансовые. После подписания в октябре этого года на площадке «Золотой осени» соглашение с Евразийским деловым союзом, работа пошла быстрее. Мы воспользовались помощью, которую оказала дружественная нам компания «Агросервис». Пользуясь случаем, хочу поблагодарить наших деловых партнеров из этой компании. И мы смогли в короткие сроки развернуть здесь достаточно респектабельную и амбициозную площадку. Соседство здесь очень даже серьезное. Торговый дом Абхазии расположился в непосредственной близости от демонстрационной площадки Москвы, Китая, Индии, Турции, Мексики. Всех и не перечислишь. В Фуд-Сити расположились десятки представительских домов самых разных стран мира. Торжественная церемония открытия торгового дома Абхазия собрала в Фуд-Сити много гостей. Здесь ряд министров, депутаты парламента, посол Абхазии в России, руководитель московской абхазской диаспоры, генеральный директор Евразийского делового союза. Это будет площадка, которая позволит нашим сельхозпроизводителям реализовывать здесь свою экологически чистую и качественную продукцию. Наша идея заключалась в том, чтобы убрать из процесса от производства продукции на территории Абхазии и до реализации на российских и любых других дружественных нам рынках, убрать из этой цепочки, из этого пути, убрать всевозможных посредников и все те препоны, которые мешают доставке и реализации нашей продукции. Я убежден, что для небольшой страны, каковой является Абхазия, крайне важно принимать правильные, выверенные, экспертно обоснованные решения, в том числе и в аграрной отрасли. И это может дать уже эффект в краткосрочной перспективе. Это именно торговый дом, а не магазин какого-то конкретного поставщика. Здесь будут представлены абхазские товары. Совсем не важно, в каком количестве они производятся. Тут самое главное – качество. Торговый дом непосредственно торговлей заниматься не будет. Это то место, куда будет стекаться вся информация о производителях и потенциальных покупателях. На площадке, на которой мы присутствуем, на данный момент есть представительство 50 стран и регионов. В перспективе это количество будет увеличено до 120-130, как заявляют организаторы. Здесь будет электронная биржа с базой данных, в которой будут занесены все производители, весь перечень товаров, которые они производят. И, соответственно, удобнее место для того, чтобы представлять производимую продукцию и продавать ее, просто найти было нельзя. И поэтому мы здесь присутствуем, поэтому было принято решение создавать торговый дом Абхазия именно здесь. Ассортимент продукции будет очень разнообразен. Это привычные для российского рынка фрукты, мед, аджика, сацбал, алкогольные напитки, а также национальный специалитет нашей страны. Фуд-Сити – это крупнейший агрокластер, но он еще знаменит и тем, что это точка. Точка, в которой сошлись спрос и предложение. Огромные обороты. И в то время, когда мы вели переговоры об открытии торгового дома Абхазия, мы встречали здесь представителей с различных стран, которых очень высоко развит аграрный бизнес и крупнейшие аграрные холдинги. Хотелось бы привести пример про мандарины. Мы встречали здесь мандарины из Китая, Израиля, Хорватии,
Бразилия. И, конечно, принц всех мандаринов – это абхазский мандарин. Все дело в том, чтобы быть ближе к потребителю, нам просто был необходим здесь создание торгового дома. Первый российский агрокластер Food City открылся в начале сентября 2014 года. Оптовый продовольственный комплекс изначально строился по аналогии с лучшими мировыми центрами, такими как французский Ранжис, испанский Мерка, немецкий Берлин-Маркт. Food City сумел их превзойти и стал по праву считаться самым крупным не только в России, но и во всей Европе. Нисфа Аршба, Саида Гухава, Абхазское телевидение.